أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Пандемия коронавируса, распространяющаяся в настоящее время, вызывает беспокойство как у мусульман, так и у других людей. И люди пишут мне письма, в которых они выражают свои волнения и беспокойство. Они обеспокоены различными болезнями своих близких и родственников. В связи с нынешним положением они стали больше беспокоиться о болезнях, поскольку этой эпидемии в основном подвергаются слабые и больные люди. Некоторые мусульмане Ахмади тоже пострадали от этой болезни. Одним словом, в мире воцарилось беспокойство. Один миссионер написал мне письмо, в котором признался, что не может понять, что произошло и что происходит. Он говорит правильно. Истина заключается именно в этом. Никто не может понять, что происходит в данный момент в мире. Всевышний Аллах в Священном Коране, описывая сегодняшнее состояние мира, изрекает: «И человек скажет, что с ней, то есть землей». Сто лет назад, в 1920 году, Хазрат Абитаван Реформатор, да будет доволен им Аллах, разъясняя этот аят относительно засухи, эпидемий, стихийных бедствий и бурь, сказал: «Раньше эпидемии и стихийные бедствия происходили редко, но в настоящую эпоху двери этих стихийных бедствий открылись». Я тоже уже в течение нескольких лет обращаю внимание людей на то, что после пришествия Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и после предупреждения им мира относительно различных небесных и земных бедствий, в мире стали происходить тайфуны, землетрясения и эпидемии. Они происходят по той причине, чтобы мир стал выполнять свои обязанности перед своим Создателем
Его творениями и Его рабами. अमूमी तौर पर ये वबाएं और आफात होशियार करने के लिए आ रही हैं कि तुम अपने पैदा करने वाले की भी हक अदा करो. Одним словом, в нынешней ситуации в мире нам необходимо как можно больше поклоняться Богу и призывать к этому весь мир. बस इन हालात में हमने खुद भी В мир приходят различные болезни и происходят эпидемии и стихийные бедствия. और दुनिया को भी И, естественно, это оказывает влияние на всех без исключения. वबाएं या तूफान ऐसी Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в одном месте сказал: तो कुदरती तौर पर इसका असर да, это правда, что некоторые испытания не имеют к нам прямого отношения, हो भी ये फरमाते हैं но поскольку мы живем в этом мире, बाज эти эпидемии и стихийные бедствия оказывают влияние и на нас тоже. इस दुनिया में जब हम रहते हैं Мы тоже в какой-то мере являемся частью этого. मसलन वबाओं में वबाएं हैं Не бывало так, чтобы Божьи общины пребывали в безопасности от этого, поскольку это противоречит мудрости и желанию Бога. हम भी उसमें शामिल होते हैं. हम Однако верующий проходит сквозь эти испытания, поклоняясь и благодаря Всевышнего Аллаха. जमातों को इनसे बिल्कुल महफूज रखा जाए. आपने फरमाया कि क्योंकि ये खुदा की मसलहतों के खिलाफ होता है, लेकिन मोमिन इन मुश्किलात से अल्लाह ताला के हुजूर झुकते हुए उसका Одним словом, в эти дни мы должны еще больше поклоняться Всевышнему Аллаху. जैसा कि मैंने कहा Мы должны просить у Него Его милости и благословения. Поэтому каждому мусульманину Ахмади необходимо прилагать усилия, чтобы поклоняться Всевышнему Аллаху как можно больше. इसलिए पहले से बढ़कर हर अहमदी को अल्लाह ताला के हुजूर झुकने की Некоторые люди говорят, что эта пандемия является своего рода знамением, и поэтому нет необходимости принимать меры предосторожности и профилактики. कि ये निशान के तौर पर वबा है. Такие мнения ранят чувства других людей. कोई जरूरत नहीं एहतियात की Однако мы не знаем точно, знамение это или нет. या इस किस्म के और В общем, как я уже сказал и говорил в своей предыдущей проповеди, जो दूसरे после пришествия Хазрата обетованного Мессии, мир ему, увеличилось количество небесных и земных бедствий и эпидемий. निशान है, खास तौर पर कोई निशान है. Одним словом, можно сказать, что все эти испытания от Бога, тем не менее, не следует называть это подобием чумы времен Хазрата обетованного Мессии, мир ему. चंद खुतबे पहले इस बीमारी के जिक्र में भी मैंने कहा था शुरू में कि जमीनी और आसमानी बलाएं और आफात बहुत बढ़ गई हैं हज़रत मुसीह अलैहिस्सलाम की बेइज्जत के बाद. बस अमूमी तौर पर तो बेशक कहा जा सकता है, लेकिन Также не следует говорить о том, что если, упаси Аллах, какой-то мусульманин Ахмади заболеет этой болезнью и умрет, то это означает, что его вера была слаба. मिलाना Никто не имеет права это говорить. कि नाउज़ुबिल्लाह जो अहमदी इस बीमारी से में मुब्तला हैं Во времена Хазрата обетованного Мессии, мир ему, эпидемия чумы была его знамением. वो कहने का हक नहीं. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назвал мучеником того, кто погибал от чумы. ये Эта эпидемия чумы была знамением Хазрата обетованного Мессии, мир ему, и Всевышний Аллах заранее сообщил ему об этом. वसल्लम ने भी Он объявил о том, что чума будет его знамением. होने वाले को В этой связи он дал своей общине некоторые наставления. क्योंकि एक ताउन के बीमारी के निशान के तौर पर जाहिर हुआ था. Эпидемия чумы его времени обладала особыми отличительными чертами. इस बारे में आपने Поэтому Хазрат обетованный Мессия, мир ему,
повелел Хазрату Муфти Сахибу опубликовать в газетах его объявление о том, что он обильно возносит мольбы за членов своей общины, чтобы Всевышний Аллах уберег их от этой болезни. Однако, согласно словам Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, Священным Кораном доказывается, что во время наказания вместе с преступниками страдают и невинные люди. Тем не менее, все они получают расчет согласно своим деяниям. Не может случиться так, чтобы их добродетели оказались тщетными. Такое наказание, как было сказано выше, оказывает свое влияние и на добродетельных людей, поскольку это закон природы, который оказывает действие на всех. Затем Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Посмотрите, ведь от потопа во времена пророка Ноя, мир ему, пострадали все. И ясно, что не каждый мужчина, женщина и дети знали о его притязаниях и доводах. Однако все они подверглись потопу. Сподвижники во время джихада одерживали победу, и их победа была знамением истинности ислама. После посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во времена 4 праведных халифов, сподвижники также совершали джихад. В некоторых войнах они терпели поражение, но в большинстве случаев они выходили победителями. В каждой битве и в каждом бою вместе с неверными погибали и верующие. Нельзя говорить, что погибали только неверные. Этот джихад был знамением, но погибали и мусульмане. Те из мусульман, кто был убит, обретали статус мучеников. Подобно этому, эпидемия чумы также была явлена как знамение истинности моей общины. Возможно, что некоторые люди из нашей общины станут мучениками из-за этой чумы. Поэтому, прежде всего, выполняйте свои обязанности перед Всевышним Аллахом, очищайте свои души от собственных страстей и выполняйте свои обязанности по отношению ко всему человечеству. Истинно веруйте в Бога и возносите Ему мольбы со смирением. У вас не должно быть и дня, в который бы вы не возносили мольбы Богу с полным смирением. И после этого соблюдайте все меры предосторожности. Если кто-то среди вас, согласно Божьему предопределению, пострадал от чумы, то проявляйте полное сочувствие к нему и его близким. Оказывайте ему всестороннюю помощь. Не упускайте ни одной возможности, чтобы оказать ему содействие в лечении. Одним словом, прилагайте все возможные усилия. Однако помните, что проявление сочувствия не означает того, чтобы вы сами заразились, ухаживая за больным. Поистине, проявляйте сочувствие, но при этом необходимо соблюдать все меры предосторожности, чтобы не заразиться. Так что мы должны следовать этому наставлению. Те, кто оказывает помощь людям, должны соблюдать все необходимые меры предосторожности. Например, носить маску и так далее. Также не следует посещать дома других людей без необходимости. Государственные органы также запрещают это делать. Здесь, в Великобритании, несмотря на запрет государственных органов, некоторые люди посещают парки. Это разрешается лишь в целях прогулки на свежем воздухе. Однако не разрешается устраивать пикники и собираться вместе. Это неправильно. Государственные органы снова и снова обращают на это внимание.
इससे परहेज करना चाहिए। Государственный орган разрешает пешие прогулки в парке или езду на велосипеде для поддержания физического здоровья. लोग पार्कों में जाकर Но неправильно отправляться туда на автомобиле. इजाजत तो सिर्फ इस हद तक है कि तुम वॉक कर В некоторых местах администрация закрывает автомобильные стоянки и теперь уже не разрешают ездить на автомобилях. बनानी शुरू कर दो और इकट्ठे हो जाएं कई लोग। ये गलत तरीका है। Одним словом, мусульманам Ахмади следует воздержаться от такого рода действий. जो दिला रही है, कारों में बैठ कर चले जाते हैं। हुकूमत ने कहा है कि अगर तुम कहते हो हम हवा के लिए जाते हैं, एक्सरसाइज के लिए जाते हैं पार्क में, Молодежная организация общины предоставила много волонтеров для оказания помощи людям, и они оказывают им свою помощь. अब बाज़ जगह काउंसिलों ने Все они должны оказывать помощь, вознося мольбы и соблюдая все меры предосторожности. इजाजत ही नहीं, पार्किंग की इजाजत ही नहीं है। बहरहाल अहमदियों को इसके Не губите себя зря, ведь это не будет считаться храбростью, это будет считаться проявлением невежества. बहुत सारे Так что будьте осторожны. किए हैं और भी मदद कर रहे हैं। Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: दुआओं के साथ इस मदद के फरीज़े को सरंजाम दें। «Если, упаси Аллах, кто-то из вас умрет от чумы, он станет мучеником. बेहतियातियों से Мученика не обмывают, и его не обязательно заворачивать в саван. को हलाकत में न डालें। Поступайте с ним, как с мучеником». ये कोई बहादुरी नहीं है, ये जहालत के Здесь государственные органы разрешают обмывать и заворачивать тело в саван. फरमाया Но в те времена состояние было намного хуже, и поэтому Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, наставлял, что в этом нет необходимости. उसके वास्ते Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, также наставлял и настаивал на соблюдении чистоты в домах, на очищении одежды и частой чистке открытых канализаций. जो ताउन की देहात थी, यहाँ तो हुकूमत ने कुछ हद तक इजाजत दी हुई है। Здесь все канализации проходят под землей, а это наставление относится к тем неразвитым странам, где открытые канализации, и поэтому необходимо часто их очищать. जरूरत नहीं। फिर ताकीद ना आपने ये भी फरमाया Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: उनके लिए खास तौर पर हिदायत फरमाई और ये फरमाया «В первую очередь вы должны принести истинное покаяние и очистить свое сердце. अपने कपड़े भी साफ रखो। Вы должны полностью примириться с Богом, укрепив с Ним связь. सिस्टम होता है, ये खास तौर पर Следовательно, в нынешней ситуации каждый человек в какой-то мере страдает от этой пандемии. कि नालियां साफ रखी जाएं। Как я уже говорил, некоторые люди с беспокойством пишут мне об этом. फिर खास तौर पर फरमाया हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने इस बात को खास तौर पर फरमाया Нам следует обратить на наставление Обетованного Мессии, мир ему, особое внимание. और खुदा ताला के Мы должны всегда помнить о том, что для нас всегда открыт путь вознесения мольбы. में Мы должны поклоняться и возносить мольбы Богу с полной убежденностью, что Он примет наши мольбы. और हर एक इससे मुतासर है, जैसा कि मैंने कहा लिखने वाले लिखते भी हैं। И если мы будем поклоняться Ему с искренностью, Он примет наши мольбы. हमें हमेशा याद रखना चाहिए И Он знает лучше, каким образом Он их примет. हमें इस Одним словом, молитесь за своих любимых людей, близких, за общину и за все человечество. कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए दुआओं का रास्ता खोला है। В мире есть большое количество людей, среди которых есть и мусульмане Ахмади, у которых нет средств для соблюдения мер предосторожности, и они нуждаются в пище. करता है ये वे तो जानता है। Пусть Всевышний Аллах смилуется над ними и над нами. अपने प्यारों के लिए, अपने अजीजों के लिए, जमात के लिए और अमूमी तौर पर इंसानियत के लिए दुआएं करनी चाहिए। दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं Наша община по возможности старается обеспечить лечением и продуктами питания нуждающиеся семьи мусульман Ахмади. सामान में असर नहीं है, जिनको इलाज की सहूलतें नहीं हैं, Однако эта помощь доходит не до каждого дома. खाने पीने की सहूलतें नहीं हैं। Наша община старается обеспечить этой помощью не только мусульман Ахмади, но и других людей. हम कोशिश करते हैं जमाती तौर Наша община с сочувствием и бескорыстно служит всем людям. हालात में
खुराक वगैरह Однако, несмотря на это, некоторые предосудительные СМИ и так называемые богословы обвиняют нас в том, что мы оказываем помощь продуктами питания и лекарствами для того, чтобы открыть для себя путь для проповедования. कोशिश के बावजूद के पहुंचाएं Но мы не обращаем на эти обвинения никакого внимания. नदियों को पहुंचाने की, बल्कि हम तो Всевышний Аллах лучше знает наши намерения и чувства. कि गैरों तक भी ये सब सहूलतें Я еще раз обращаюсь к вам в эти нелегкие дни, обильно возносите мольбы, мольбы и мольбы. बेगरज होकर Пусть Всевышний Аллах возьмет под свою защиту каждого мусульманина Ахмади и всю общину в целом. लेकिन फिर भी Пусть Всевышний Аллах одарит возможностью возносить мольбы как меня, так и всех нас. ये इल्जाम लगा देते हैं कि एम Пусть Всевышний Аллах благословит нас принятием наших молитв. पहुंचा रहे हैं या मेडिकल एड दे रहे हैं, ये अपनी तबलीग के लिए मदद करते हैं ताकि उनकी तबलीग के रास्ते खुलें। बहरहाल हमें इन इल्जामों से कोई फर्क नहीं पड़ता। अल्लाह ताला हमारी नीयतों और हमारे जज्बे को जानता है। फिर मैं कहूँगा कि आजकल Обращаясь к мусульманам Ахмади, занимающихся торговым бизнесом, अल्लाह ताला я хочу добавить еще кое-что. Мусульмане Ахмади, работающие в сфере торговли, не должны стараться в эти дни получить большую прибыль от продажи своих товаров. में रखे। अल्लाह ताला Те, кто продает продукты питания и другие необходимые товары, должны удовлетворяться минимум прибыли, поскольку эти дни являются днями служения человечеству. जो अहमदी ये बात भी मैं कहना चाहता हूँ, बाज अहमदी कारोबारी Хазрат обетованный Мессия, мир ему, также наставлял нас проявлять сочувствие. वो इन दिनों में Эти дни являются временем служения людям. जरूरी मुनाफा बनाने की कोशिश न Эти дни являются средством обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. और गैर जरूरी मुनाफा बनाने के बजाय Пусть Всевышний Аллах одарит такой возможностью всех мусульман Ахмади, работающих в сфере торговли. जरूरी मुनाफा बनाने के बजाय Пусть они вместо стремления получить сверхприбыли торгуют, проявляя сочувствие к людям. और यही इंसानियत की खिदमत के दिन है जिसकी हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने भी तलकीन А сейчас я расскажу об одном очень искреннем служителе общины, который скончался несколько дней назад. और इस जरिए से Его звали уважаемый Насир Ахмад Саид. По воле Всевышнего Аллаха он скончался 5 апреля этого года. इसकी तौफीक अता फरमाए, Инна лиляхи ва инна иляхи раджун. बजाय गैर जरूरी मुनाफों के Насир Ахмад Саид Сахиб родился в 1951 году в деревне, которая находится недалеко от города Даска, округа Сиалкот. Его отца звали Тадждин. गुज़श्ता दिनों Покойный был мусульманином Ахмади с рождения. और खादमे सिलसिला Он не получал высшего образования, ई साहब он окончил всего лишь 8 классов. जो 5 अप्रैल को В 1973 году посредством Назарат Умури Ама он стал служить общине в службе безопасности. 1951 में В апреле 1984 года Хазрат IV халиф обетованного Мессии, да будет милостлив к нему Аллах, вынужден был переселиться из Рабвы в Лондон. अब पैदाइशी अहमदी थे। В 1985 году Насир Ахмад Саид Сахиб был назначен телохранителем халифа общины и был отправлен в Лондон и служил здесь до настоящего времени. प्रोग्राम के तहत В октябре 2010 года, согласно общему правилу, он был отправлен в отставку, но несмотря на это, он продолжал выполнять свои обязанности охранника. По милости Всевышнего Аллаха, он удостоился чести охранять халифов общины, начиная с 3-го халифа обетованного Мессии и до меня. के बाद 2 साल के बाद ये भी 1985 में उसकी राबे की अप्रैल 84 में मेरा ख्याल हिजरत हुई थी। तो ये 12 1985 Насир Саид Сахиб обладал многими хорошими качествами. और
Он выполнял свои обязанности охранника, обладая искренней верой и прилагая все свои способности. Он поистине имел очень прочную связь с институтом Ахмадийского халифата. Он оставил супругу Кульсум Бегим Сахибу, сына Халида Саида Сахиба и его детей. Халид Саид Сахиб также на добровольной основе служит в общине охраны. Пусть Всевышний Аллах сделает его искренним и преданным человеком, подобно его отцу. Пусть будет так, чтобы он всегда следовал по стопам своего отца. Пусть Всевышний Аллах одарит терпением и стойкостью супругу покойного. Двоюродный брат покойного Махмуд Сахиб из Рабвы, его ровесник, который служил в армии, пишет: родители Насир Саид Сахиба говорили ему, чтобы и он тоже пошел служить в армию. Однако он отвечал им, что если и будет служить, то будет служить только общине. Иначе он займется возделыванием своей земли. После этого, как я уже сказал, он стал служить общине. Далее он пишет: он относился ко всем своим родственникам с искренней любовью. Он всегда помогал нуждающимся родственникам и делал это тайно. Уважаемый Шукур Сахиб, сотрудник службы охраны в Рабве, пишет: с 1990 по 1998 год я получил возможность служить в Лондоне в службе охраны вместе с Насиром Саидом Сахибом. И я всегда видел его преданность и подчинение институту Ахмадийского халифата. Он с искренней верой относился к своим обязанностям телохранителя. Он всегда вовремя приходил на свою смену. Он всегда хранил секретную информацию и наставлял в этом своих коллег и не делился этой информацией даже со своими коллегами. Мейджор Махмуд Сахиб, руководитель службы безопасности, пишет: уважаемый Насир Саид Сахиб был очень искренним и преданным служителем. Его душа была полностью посвящена служению институту Ахмадийского халифата и была свободна от мирских вещей. Он имел только одну цель — служение религии. Кроме этого, у него не было никаких других мыслей. Он всегда желал смерти, служа институту Ахмадийского халифата, и он достиг своей цели. Он был очень гостеприимным человеком и был примером в этом. Он всегда заботился о сохранении чести других людей, как старших, так и младших. Он с большим уважением относился к старшим по службе. Он никогда никому не жаловался. Он всегда считал своей первейшей обязанностью выполнение каждого приказа. Он показал бесподобный пример человека, посвятившего себя служению Богу. Поистине, это действительно так. Он провел всю свою жизнь в бескорыстном служении. Один студент Ахмадийского университета в Германии по имени Харун Сахиб пишет: «Я неоднократно видел, что когда между людьми возникали какие-либо ссоры или разногласия, он всегда примирял их. Однако я спросил его, куда он отправляется во время отпуска. Он отвечал: отпуск человека, посвятившего себя служению Богу, это всегда находиться рядом с халифом времени и выполнять свои обязанности. Он не должен иметь другой цели, кроме этого». Очень много людей написали о таких его качествах, как гостеприимство, доброжелательность, любовь и забота о других. Он не занимал высоких постов в общине и был простым ее служителем. Однако, несмотря на это, он был любим всеми.
Он притягивал к себе всех, кто встречался с ним. Насир Баджва Сахиб из Германии пишет: он обладал высокими нравственными качествами и хорошими привычками. Он заботился о благе всех и всегда был готов оказать помощь всем. Он радовался, помогая другим, и всегда был спокоен. Люди из каждой страны пишут мне письма о нем. Прочитать все эти письма не хватит времени. Саид Авес Сахиб из США пишет: когда он приезжал в США по служебным делам, он всегда с радостью встречался с нами и никогда не показывал своей усталости. Он всегда с любовью встречался с молодежью общины и всегда с большой любовью наставлял их. Он всегда поднимал их дух. В этом он был мастером. Фируз Алим Сахиб пишет: он обладал многими хорошими качествами, такими как смиренность, кротость и гостеприимство. Когда я жил здесь один, он много раз оказывал мне гостеприимство. Когда заболел Хазрат IV халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, я неоднократно видел его ночью в мечети, совершающей молитву тахаджуд с продолжительными рыданиями. Хаснат Сахиб, бывший президент молодежной организации общины Германии, пишет: я всегда белой завистью завидовал его искренней страсти в служении институту Ахмадийского халифата. С одной стороны, он был очень простым человеком, но с другой стороны, он обладал удивительными знаниями. Я в качестве президента молодежной организации многому научился у него относительно вопросов безопасности. Он никогда не говорил о своем возрасте и здоровье. Он всегда выглядел молодо. Я много раз замечал, что ему было не по нраву, если кто-то относился к нему с учетом его возраста. Он говорил, что он должен выполнять свои обязанности, как и другие молодые люди, служащие в охране. Он с любовью и уважением относился к младшим по возрасту. Мы всегда стыдились, видя его такое отношение к нам. Он поднимал дух тех молодых людей, которые служили в службе безопасности. Он имел еще одно хорошее качество. Другие воспитывали людей, сосредотачиваясь на подготовке в тренировочных лагерях. Однако он делал это, проявляя искренность, смекалку и с мольбами. Да, он тренировал других с мольбой, проявляя бескорыстность в служении и сообразительность. Далее он пишет: при встрече он всегда просил молиться за него, чтобы обрести благой исход. Халид Ахмад Сахиб, руководитель русского отдела общины, описал те же его качества, о которых упомянули и другие. Он пишет: он всегда тайно помогал нуждающимся не только сам, но и призывал к этому состоятельных членов общины, чтобы и они помогали своим нуждающимся братьям и сестрам. Еще одной его отличительной чертой было проявление гостеприимства. И особенно в дни джальсы, ежегодных съездов, это его качество достигало своего пика. Он проявлял уважение к гостям, приезжавшим на джальсу, всей душой. Он не делил гостей, приехавших из Рабвы, Пакистан и других стран. Он утром и вечером ежедневно приглашал их к себе домой, угощал их изысканной пищей и общался с ними. Каждому гостю он дарил благословенные молитвенные коврики.
ये भी लिखा कि वो हमेशा खामोशी से ना सिर्फ खुद मुस्तहिकीन की मदद किया करते थे बल्कि बहुत से मुतमव्वल अफराद जमात को भी अपने गरीब और मुस्तहिक भाइयों और बहनों की मदद की तरफ मुस्तकिल तौर पर तवज्जो। Адхар Зубейр Сахиб из Германии пишет: он имел очень искреннюю и преданную связь с институтом Ахмадийского халифата. Он был мягок и добр в общении. Я много раз был свидетелем того, что он никогда не жаловался, если кто-то из его коллег опаздывал на смену. Напротив, он был очень благодарен Богу за свое большее служение халифу времени. Он всегда был готов быть активным в своем служении. Даже во время болезни он не желал побыстрее отслужить свою смену. Я слышал от его сына, что во время своей последней болезни он спрашивал его о времени. Услышав который час, он говорил, что теперь его время уже прошло, и он не может пойти на свою смену. Во время тяжелой болезни он продолжал беспокоиться о своих обязанностях. Хамза Рашид Сахиб из Великобритании пишет: он был любящим человеком, он был добродетельным человеком и всегда поднимал дух других людей. Он был примером для молодежи. Он выполнял свои обязанности со страстью, усердием и с духом жертвенности. Он безгранично любил Ахмадийский халифат. Он всегда обращал внимание молодежи на то, чтобы они выполняли свои обязанности по отношению к халифу времени с любовью. Он говорил, что это должно быть у них на первом месте. Саид Таханур из Индонезии, вспоминая рабочий визит Хазрата IV халифа обетованного Мессии, да будет милостлив к нему Аллах, в 2000 году в Индонезию, пишет: однажды мы пришли в мечеть, и там не оказалось места для стирки одежды. Мы сказали Насиру Сахибу, чтобы он дал нам свою одежду для стирки в прачечной. Но он и его коллеги не дали нам своей одежды. Они сказали, что постирают свою одежду сами, поскольку они являются слугами. Они сказали, что их статус не таков, чтобы другие стирали их одежду. Несмотря на все наши уговоры, они не дали нам своей одежды для стирки. Это незначительные вещи, но из этого становится ясным, каков истинный дух людей, посвятивших себя служению Богу, и какими они должны быть. В этом есть назидание для молодежи. Аднан Зафар Сахиб, глава местной молодежной организации общины Великобритании, пишет: он обращал внимание на особое выполнение своих обязанностей в службе безопасности. Во время выполнения нами своих обязанностей он заботился о нашей еде. Кроме многих других вещей, он научил меня этикету проявления уважения к системе Ахмадийского халифата. Он также научил меня способам укрепления связи с институтом Ахмадийского халифата. Он был очень проницательным человеком, и я всегда получал пользу, обращаясь к нему за советом. Еще один служитель службы безопасности, Адхар Ахмад Сахи, пишет: я в течение 9 лет, с 2011 по 2020 год, служил вместе с покойным Насиром Сахибом. Раньше я служил в общем отделе общины, а после этого продолжал свою службу в службе охраны общины. Однажды я спросил Насир Сахиба: вы в течение 48 лет служили при 3 халифах, дайте мне свое наставление, чтобы я прослужил так же, как и вы. Он сказал: нужно всегда держать открытыми свои глаза и уши и закрытым рот. И вместе с этим нужно много молиться. Это наставление необходимо для каждого, посвятившего себя служению Богу. Каждый служитель общины должен поступить согласно этому наставлению. Это очень полезное наставление. Его коллеги звали его Лаладжи.
खास के ये भी लिखते हैं कि मैंने 9 साल ड्यूटी की, Далее он пишет: «Служа вместе с Лаладжи, я научился тому, что следует выполнять любой приказ своего начальника. खास में शामिल हुआ Он сам так поступал и призывал к этому других. कि आपने Он никогда не обсуждал приказы своего начальства. से इन्होंने पूछा सर ने Он беспрекословно выполнял то, что ему приказывало начальство. मुझे कोई नसीहत Если мы говорили ему, что глава другой смены сделает что-то по-другому, он отвечал, что ему было приказано так, и он будет выполнять приказ. और कान खुले रखना Он также просил молиться за него, чтобы Всевышний Аллах даровал ему активную жизнь, и чтобы он умер, будучи независимым ни от кого. है ये उम्मी तौर पर हर वक्त जिंदगी के लिए जरूरी है, इस पे अमल करना, बल्कि हर Всевышний Аллах так и поступил с ним. और Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. जमाती Пусть Всевышний Аллах одарит его супругу терпением, стойкостью и здоровьем. Как я уже сказал, пусть Всевышний Аллах соединит его сына и все его потомство преданной связью с общиной и с институтом Ахмадийского халифата. साथ ड्यूटी करके इनको लाल Я знал его еще с того времени, когда он начал свое служение в Рабве. करके पता चला कि जब Действительно, все, что было написано о нем, является истиной. Он служил совершенно бескорыстно и с полным повиновением. करवाते थे कि उसी तरह Он умер в такое время, когда не разрешается участвовать в похоронах большому количеству людей. भी हो सकता है वैसे हो सकता है, В последнее время он страдал сердечной болезнью, इतना हमको कहा जाता и недавно ему была сделана операция. करते थे और हम Несколько дней назад он заболел, и его положили в больницу. और Врачи сказали, что у него случился сердечный приступ, и затем врачи сказали, что он заразился коронавирусом. करते हैं Но Бог знает лучше, где он заразился, в больнице или до нее. और फिर ये भी कहते हैं दुआ के लिए खास तरफ कहा करते थे कि जब तक Он проходил лечение в больнице в течение нескольких дней и там же умер. तो चलता फिरता ही ले जाए, किसी की मोहताज ना करे। अल्लाह ताला ने भी उनसे Из-за существующих ограничений его тело не разрешили привезти сюда, и на похоронах были только его близкие родственники. करे इनकी अहलिया को भी सेहत वाली जिंदगी अता फरमाए और सब्र और हौसला भी अता फरमाए। В связи со сложившейся ситуацией сегодня я не буду совершать его погребальную молитву, и, иншаллах, проведу ее в отсутствии тела покойного в другое время. मैं उनको उस वक्त से जानता हूँ जब ये जमात की खिदमत के लिए आए थे फाकिरवा में। यकीनन सब लिखने वालों ने हकीकत Многие люди написали о его хороших качествах. बड़े बेलौस Все, о чем они написали, является истиной. और कामिल Как я уже сказал, он ушел из этого мира согласно своему обещанию, будучи преданным и искренним служителем. И он выполнил все свои обещания, которые он дал Богу. Мы являемся свидетелями этого. कुछ अरसे ये दिल के मरीज से एंजियोप्लास्टी भी हुई थी, चंद दिन पहले बीमार हुए, अस्पताल भी गए, डॉक्टरों ने कहा, बल्कि अस्पताल में ही थे, जब अस्पताल में दाखिल हुए हैं डॉक्टरों ने दाखिल कर लिया और कहा कि ये शदीद दिल का हमला हुआ है। फिर बाद में उन्होंने कहा कि जो वायरस है इसका भी हमला हो गया है। अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि किसी से लिया पहले या अस्पताल में जो आजकल के हालात हैं वहाँ जाकर ये लिया, लेकिन बहरहाल चंद दिन अस्पताल में ज़ेरे इलाज रहे और वहीं В этой связи, согласно словам Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, он является мучеником. से जनाजा भी यहाँ नहीं लाया जा सकता और Пусть Всевышний Аллах причислит его к числу этих людей. जनाजा में जमा भी नहीं हो सकते। Пусть Всевышний Аллах помилует и простит тех мусульман Ахмади, которые скончались от этой болезни. या कब्रिस्तान Всевышний Аллах знает лучше, что будет с ними в будущей жизни. И мы молимся о том, чтобы Всевышний Аллах помиловал и простил их. किसी को Аминь. इंशाल्लाह बाद में बेशुमार लिखने वालों ने, जैसा कि मैंने कहा, इनकी खूबियां लिखी हैं और
जो भी लिखी हैं बाकी हक और लिखा है यही इनमें ये खूबियाँ मौजूद थी, जैसे कि मैं पहले भी कह चुका हूँ। अपनी खिदमत को, अपने अहद को वफा से निभाते हुए ये इस दुनिया से रुखसत हुए हैं। हर अहद जो इन्होंने अल्लाह ताला से किया उसको पूरा किया, उनकी ज़िंदगी में यही नज़र आता है हमें। इस लिहाज से ये इन लोगों में शुमार होते हैं जिनके बारे में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये शहीद हैं, अल्लाह ताला उन्हें इनमें शामिल फरमाए। और वो तमाम अहमदी जो इस बीमारी की वजह से जिनकी वफ़ात हुई है, अल्लाह ताला उनसे भी रहम और मग़फ़िरत का सलूक फरमाए। और हर एक से अल्लाह बेहतर जानता है कि किसके साथ क्या है। हमारी तो यही दुआ है कि हर एक जो है वो अल्लाह ताला की रहम और मक़फ़िरत हासिल करने वाला हो। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु। व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.